Говорят, что многие даже очень сильные переводчики испытывают затруднения, когда им предстоит объяснить американцам значение русского слова «плов». Многие из них прибегают к слову «джамбалая». И, знаете, мне очень нравится это слово, потому что здесь тебе и джаз, и самбо, и мамба, и даже лай-лай-лай, дилайла в самом конце. Готовить этот плов – одно удовольствие. Бери и складывай в казан все, что тебе Бог послал. Главное, рис не забудь, вот тебе и будет джамбалая. Говорят, что джамбалая родилась во французском квартале Нью-Орлеана, где зачем-то решили приготовить паэлью. И как-то у них дело сразу не заладилось, потому что не было у них тебе ни хамона, не было у них ни колбаски чоризо. Они взяли свои французские, слегка подкопченные сырые колбаски. Но у меня, будете смеяться, даже и таких колбасок сегодня не было, поэтому я купил обыкновенные подкопченные сардельки. Я вас уверяю, что все у нас получается абсолютно по-американски, потому что там люди довольно рациональные. Если у них нет каких-то там, понимаешь ли, французских сырокопченых колбасок, конечно, они возьмут то, что есть, да и будут себе готовить, ни о чем не думать. В принципе, вот эти сардельки можно обжарить или отварить, да и съесть. Но это будет не по-нью-орлеански. Потому что не надо мне лепить горбатого, будто вот я джаз лобаю. Ребята, прежде чем лобать джаз, надо сначала выучить ноты, гаммы, арпеджио, сонаты, и вот потом импровизируй. И для того, чтобы из нашего казана сейчас зазвучал настоящий нью-орлеанский джаз, в казан следует добавить так называемую зеленую смесь. Это очень просто. Лук, сельдерей и болгарский перец. Непременно зеленый. Все вместе. Если бы дело происходило в Средней Азии, то повар жарил бы сейчас эти овощи очень чинно, с чувством, толком, расстановкой. Но если ты в Нью-Орлеане, и тебя окружает десяток двухметровых лбов с вот такими ручищами, с вот такими кулачищами, то здесь уж совсем не до высокой кулинарии. Надо поскорее сыпать рис. Но где бы ты ни находился, в Средней Азии, в Рязани или в Новом Орлеане, выбору риса всегда надо уделять достойное внимание. Послушайте, необходимо брать большой, крупный, круглозерный рис. Арборио, карнаролли, словом, все то, что подходит хорошо для ризотто, для паэльи и даже для узбекской шавли. Вот такой рис нам нужен. Сегодня рис не надо ни замачивать, ни промывать, не тот случай. Едва-едва овощи стали полупрозрачными, обжаривай рис на скорую руку и бегом за специями. Вот эта смесь называется каджун. Эта смесь широко распространена именно в Луизиане. Но кто вам мешает посмотреть в кулинарных справочниках, в интернете, я не знаю где еще, из чего состоит эта смесь, и попытаться составить ее самому, на свой вкус. Вот так, вуаля! Давай, действуй, пробуй, импровизируй. Джаз! С другой стороны, этим бывшим угнетенным там, в Луизиане, хорошо. У них в любом супермаркете продают куриный бульон галлонами. 4 литра. Хочешь ведро. А у нас, если ты хочешь иметь хороший куриный бульон, ты должен подумать своей головой заранее. Ты должен иметь этот куриный бульон вон там, в холодильнике. А если у тебя его нет, ну что поделать? Открывай кран и не парься. Заливай в воду. В Узбекистане, когда повар добавляет рис в казан, он становится необыкновенно важным. Все окружающие для него пропадают. Он то ли хлопочет под казаном, подкладывает дрова, то ли он любовно поглаживает каждую рисинку. В Луизиане не так. Когда необъятных размеров чернокожая мамаша закладывает рис в казан, она говорит своим засранцам, чтобы они немедленно шли мыть руки и возвращались как можно скорее к столу, а сама убавляет огонь и накрывает казан крышкой. Скажите, пожалуйста, где вы видели американца, чтобы он съел какую-то еду и не полил ее кетчупом? Впрочем, там, в Нью-Орлеане, такие формазоны есть. Они готовят так называемую белую джамбалаю. Но нормальные, правильные пацаны,
обязательно добавляют джамбалаю чего-нибудь красненького. То ли кетчуп Махеев, то ли свежие, живые, размятые помидоры. И в этот трагический момент чернокожая мамаша берет ложку, хлопает ею себя по лбу и говорит: «Боже Иисус, я же едва не забыла посолить». Господи, мамаша, солите вы или не солите, да эту еду сожрут и спасибо не скажут. И в тот самый момент, когда все уже почти что готово, в дом влетает кто-то радостный. «Мама, мама, там громили магазин!» Либо он говорит: «Под вечер были скидки на утренние креветки, и я решил прихватить с собой пачечку». И что теперь делать? Все пропало. Начинай готовить все сначала. Да, все пропало. Эту кашу уже ничем не испортишь. Бросай креветки смело. Креветкам достаточно лишь того, чтобы белок, который в них содержится, свернулся. И они из полупрозрачных стали бы белыми, либо розовыми, хрустящими. И после того момента, как в джамбалаю добавили креветки, в семье обычно начинаются споры. Один говорит: надо добавить зеленый лук. А другой говорит: сейчас как дам в лук не зеленый лук, а зеленую петрушку. И чтобы в семье не было ссоры, драки. Чтобы миру был мир. А войне и девкам зеленый перчик добавьте еще и свеженького, молоденького, желтенького болгарского перца. И чеснока тоже обязательно добавьте. Точно. Истинно говорю вам. Красота спасет мир. Красота, а еще витамины и хорошая еда. Вот петрушка, зеленый лук, зеленый перчик, свежие перцы и томаты. Ну и в конце концов креветки, рис, сардельки. Ну, все то, чтобы набить до отказа пузо, как положено. Чтобы у ребят было достаточно сил играть в баскетбол. Чтобы у ребят было достаточно сил для того, чтобы бегать. Чтобы читали рэп. Чтобы росли большими, здоровыми, слушались и любили маму и папу. Все, не галдите, все, накладываю. Становитесь вокруг стола, закрывайте глаза, складывайте руки на груди и молитесь. Молитесь Господу за мир, за счастье, за то, что Он посылает такую хорошую и вкусную еду. Даже тем, кто опять, в который уже раз, несмотря ни на что, и приятного вам аппетита.